Приветствую тебя, с Вадимом Кудрикой, это My Little Pony. В общем-то, уже классика на моем канале. У нас 19 серия 8 сезончика. Называется «На дорогах к дружбе». И на обложке у нас две подружечки замечательные. Что ж, поехали. Давно мы не видели великую и могучую Трикси. Не знаю, ребята. Она там внутри очень давно. Да нет, это постанова. Это же постанова все. Думаете, ей больше не выбраться из опасного сундука? Что, если великая и всемогущая Трикси не сможет Выбраться? Но если ты там, кто же здесь? Спайк. Наш доброволец, конечно. Бабуля Смит. Нифига, бабуля Смит на приключении на старости лет это тянет. Предупреждать пони, прежде чем переносить их прямо на сцену. Браво, браво. Шикарное выступление. Браво. Хоть мы только и финал видели, ну да ладно. Трикси, это Ля, кто это слева, смотри, в нижнем углу лошадь какая-то. Единорог какой-то взрослый. Ни хрена себе. Такого еще не было. И причем у него, смотри, одежда какая-то, как будто бы он то ли принц Персии какой-то. было замечательное шоу. Нам Опа. Харт так понравилось. Я так рада, что вы Адес. решили прийти. Кстати, я смотрел различные ролики, там многие считают, ну не многие, но, по крайней мере, автор того видеоролика считает, что Каден самая красивая пони. Вот так. Поэтому мне будет интересно, если ты напишешь в комментариях, кого ты считаешь самой красивой пони. Не самой лучшей, не самой умной, не самой там отважной и так далее, а именно самой красивой. Ну, я думаю, то, что тут по-любому, да, многие напишут, что принцесса Селесть. Потому что она прям очень такая бомбезная. Вы здорово работаете вместе. Побег из опасного сундука требует великого и всемогущего ассистента. А я вот не знаю, кого я назову. Вы так хорошо сработались, будто знакомы столько, сколько мы с Искоркой. Это С был... самого рождения. Конечно. Нет ничего лучше, чем дружба между пони. Можно делиться чем угодно. Солнце, солнце, Вот их кузнечик под листом. фирменный танец. Копытом и потряси хвостом. Но у них немножко другая дружба. Как они переглянулись, да? Думаю, мы пока ограничимся магическими фокусами. Великая Трикси не любит кричалки. Ну ладно. Я помню, мы тоже в начальной школе, типа, с пацанами, там, знаешь, там, приветствие у нас там. Пум, тыщ, пум, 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 потом пальчиками там как-то памс, пум. Короче, такие всякие штуки сочиняли. Дружба – это чудо. И вот у нас там было фирменное приветствие. И мы вот так вот, не знаю, возможно, каких-то мультиков пересмотрели. Люблю проводить сольные шоу. Мне нравится приезжать в Понивиль и выступать с моей великой и всемогущей ассистенткой. Каденс права. Мы правда отлично сработали. Так у нее турне вообще. В твоем шоу почти так же весело, как консультировать учеников в школе Искорки. Я же должна быть там сейчас. До встречи. Извините, мисс Великая? Вот, тут я вас заметил. Просто Трикси. Я его сразу заметил. Но мисс Великая тоже ничего. У Кудрика сразу глаз, видишь, наметан. Отсюда до самой вьючной Аравии я не видел Да. ничего сравнимого с вашим магическим шоу. Вы не могли бы порадовать своим шоу мою родину? Я как раз собиралась на гастроли. Но вьючная Аравия — это намного дальше моего обычного маршрута. Заморская страна. Моя повозка может не выдержать такой долгой поездки. А моя новая и очень просторная. Боже, теперь я хочу поиграть в принц Персии. Убедить вас, я готов обменять ее на ваш. Обменять ее? Вот уж ни за что! Это не просто какая-то великая и всемогущая повозка. Это кровь, это транспорт. Походка Майкла Джексона? Единственная подруга в одинокие ночи в пути. Ладно, тогда я должен увидеть как можно больше ваших выступлений. Если я не могу убедить вас отправиться во вьючную Аравию, то я должен подготовиться, чтобы передать великолепие шоу многим вашим поклонникам. Говорите многим поклонникам? Пожалуй, я обдумаю такое предложение. Чудесно! Надеюсь увидеть вас на гастролях. И если вы перейдете Музыка классная. по поводу повозок, мое предложение в силе. Мне вот на самом деле очень сильно понравилось в фильме то, что нам показали много различных локаций, тот городок, который показали. В общем, все прикольно было. До сих пор фильм я под большим впечатлением. Очень мне понравился. Просто это так далеко. Хотя я люблю посещать новые интересные места. Я же странствующий маг все-таки. Все плохая.
Кажется, ты уже решилась. Не совсем. В пути мне так одиноко. Мировое турне. Путешествие такое длинное. Spotlight. Я так надеялась, что моя великая и всемогущая ассистентка поедет со мной. Поехали, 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 поехали. Конечно. Ты ведь не только мой ассистент, а консультант. Ты моя подруга. Сколько отпустят, я думаю. Лучше путешествие с друзьями. Ничего, это будет лучшее магическое путешествие в истории. Надо найти кого-то, кто будет Много консультировать работы, вместо да. меня. Трикси, ты в порядке? Наша повозка для двоих готова. Оу, у тебя багаж? То есть, конечно, у тебя багаж. Ну, разумеется, у меня тут все для лучшего путешествия двух пони. 3 пазла из 100 деталей, 1 настольная игра Яма Дракона, лучшая во всей истории. Я так думаю, это не пригодится. Коллекция специй для еды у костра и надувной плод. Тут только трусы, носки, да и... Что-то забыла? И всё? Могу вернуться во дворец и забрать. Что еще надо, да? Дело не в этом. Да, наверное, плод не нужен. Главное, что повозка не развалилась. И всемогущей реорганизации. Теперь все отлично. В тесноте да не в обиде. Ой, кого я обманываю? Эта повозка слишком маленькая для нас. Я понимаю, если ты сомневаешься. Сомневаюсь? Ты шутишь? Эта повозка не маленькая, она уютная, а понятие слишком уютно быть не может. Ну и отлично. Тогда мы отправляемся в дорогу. Нас повезут. А кто повезет? Ну, возможно, повозку обновить как раз-таки бы и не мешало. Слишком уютно. Ну или, по крайней мере, сделать ремонт и там ее расширить каким-то образом. Возможно, 2-й этаж сделать, я не знаю. Как вариант. А, она ее сама везет. Ехать в повозке. Я уверена. Ты точно не передумаешь? Вдвоем спать в этой уютной повозке будет непросто. Трикси, по дороге будет много отелей, не беспокойся. Спать по очереди. Что не Как откажется дальнобойщики. от такого великого и всемогущего путешествия друзей, которое Правильно. только может быть у пони. Что ж, раз ты так говоришь, я очень-очень рада. Хорошо, что мы не такие, как Искорка и другие. Они бы уже затянули песню. А нам нужна песня. Не будет? Вперед по дороге дружбы. Пусть наша повозка мала, Но это лучше, чем идти, да, Трикси? Так я же иду. но путешествие нашу дружбу только укрепит. Я рада, что мы вместе, песня нас в пути бодрит. Вперед по дороге дружбы. Рядом мы, как горошек в ручке. Лови! Дружбу Лови! в пути не разорвать. Повозку О. я все еще готов поменять. Да. Что он сказал? Ничего. Мы Надо. близки, что неправда. Вот это хот-дог. Пригодился плод. Вместе, ведь в дружбе суть. Здорово путешествовать с тобой, подруга. Взаимно, подруга. Вау. Вперед по дороге дружбы. Это точно. И это совместный проект. Путешествие ужасно, если ссоры каждый час. Но у нас так хороши дела, что это точно не про нас. Вперед по дороге дружбы. И другого не будет пути. Это мимо нот? Весной и осенью всегда мы верные друзья. Пускай летят сезоны, нас разлучить нельзя. Минимум 9. Мы так близки, что не продохнуть. Как на гонке, где связываешь копыта и двигаешься синхронно, чтобы выиграть. Дружба наш путь. Мы будто в фильме, где 2 разных по характеру пони не могут расстаться, потому что они связаны. Дружба наш путь. Слушай, ну при этом они реально очень классно. А, так это то место, мы тут были уже. Я Нет? на своем горьком опыте поняла, что жизнь в дороге требует конкретных Когда нам про легенды рассказывали, помнишь? бицев. Очень похожие, типа, когда нам рассказывали про легенды, вот это вот, я не помню, что там было, то ли маска.
Ой, короче, я забыл эту... Там девушка какая-то в легенде была. Я помню. То, что там что-то... Забыл уже, блин. Голова у меня дырявая. Надо тратить их мудро. О, пошел за наггетсы. Прости, что потратила битсы на уличную еду. Битс. Нормально. Фалафели помогают дружбе, да? Кроме того, у нас еще есть битсы на соломенные пироги и сок. А почему нам не пойти туда? О, нет. Я всегда покупаю соломенные пироги здесь. И мы будем стоять здесь в очереди много часов? Что, по-моему, просто прекрасно. Стоим в очереди и дружим. Да? Вот у них уже какие-то, да, моменты недопонимания. Фалафеля я не смогла приобрести все, что есть в моем списке. Но Да, и тут мы были. посмотрим. И надеюсь, мы поймем, что эта очень долгая очередь стоит того. Заминки всегда бывают. Мы снова отправимся в дорогу дружбы, как следует выспавшись ночью. Номеров нет. Подос. Уверена, что мы что-то найдем. Повозки спать. Простите. Нет. Слушай, ну реально можно обратиться. Да, вот к этому челу. Пас. Эта деревня забита туристами. К счастью, у таких путников, как мы, есть повозки. Надо попросить его, чтобы... Сказала, что будет где остановиться. Даже не беспокойся, сказала ты. Додумалась бы забронировать номер. Я О, была как. с тобой. Пела и стояла в очереди. Когда мне этим заниматься? Не знаю, но мне уже кажется, что ты не такой великий всемогущий ассистент, как я когда-то думала. Вот это зря. Ты взяла меня с собой тянуть повозку? Нет, конечно, нет. Прости, я просто в отчаянии. Я так надеялась выспаться как следует в хорошем номере. Я тоже. Но раз номеров в отеле нет, хорошо, что у нас все же есть повозка. Спим в узкой повозке и дружим. Ура! Может быть, тебе чем-нибудь помочь, чтобы тебе было удобнее? Можешь избавиться от хлама. Да, что ж, прежде чем мы выбросим Это что для выступления? реквизит, который я собирала много лет, мы можем поменяться гамаками. Ладно. Кто? Кто храпит? Что? Старлайт храпит. Старлайт! Старлайт! Кажется, снаружи дикий зверь! Прикинь, Старлайт храпит. Что? Прости, ты храпишь как-то... Громко? Да, я такая. Как-то я убедила всю деревню, что на нас каждую ночь нападают медведи. Но нам, наверное, нужен другой выход. Дамы и господа, Она дышать сможет вообще? великая и всемогущая Трикси удивит вас. Серьезно? Приготовьтесь удивиться. Оладушки? Или что это? Блинчики? Хорошо спалось. Ну, конечно. Это последний соломенный пирог. Да, прости. Все нормально. Похоже, что сока больше нет. Выпьет сама. Что ж, можно сделать новый запас. Какое чудесное утро! Как он их байтит. Ля, какая грива у него. Блин, очень красиво выглядит. Знаете, как я жду первое Шалате. тура. Он все время Душ. будет нас преследовать. Откуда я могу знать? Она там очень долго. Думаете... И выступление получится не очень, да? Ну да. Этой пони, которая пьет весь сок и все время говорит во сне. Что если великая всемогущая Трикси сможет... Заснуть? Ведь ее соседка храпит, как большая медведица. Но если ты там, кто тут? Кто тут? Тут как-то тесно. По крайней мере, вам не придется тесниться с другой пони.
Ну так, они Это шоу было намного лучше, чем в Понивилле. слабовато. О, может, хочешь последнюю морковь? Я знаю, что ты любишь последние продукты. О, нет, я захочу пить, а у нас совсем нет сока, так что... У меня хорошая новость. Я так устала, что меня не разбудит даже стадо диких кабанов. Хочу тебя порадовать. Кабаны чуть громче, чем твой храп. А я надеялась ночью порепетировать наш номер. Спасибо тебе, что повторяла его снова и снова во сне. Повторение, мать учения. Сегодня это не так. Ну все. Жалею, что ты так несчастна. Правда? Если хочешь, Они слишком долго были вместе. можешь избавиться от барахла. Всем иногда надо чуть-чуть личного пространства. Ну, если тебя так волнует теснота, считай, повозка твоя. Я могу спать под звездами, где дикие животные будут тише тебя. Опа. Я Может не быть, ты хотел бы предложишь... вмешиваться, но, похоже, на дороге дружбы есть препятствия. Думаете? Что с глазами, конечно, мне. И морковка, короче, не досталась она никому. Да. Ей страшно было спать, да? Я обменяла ее у пони из Вьючной Аравии на его повозку. Он даже добавил пару халатов. Так, а вот это, походу, зря. Все-таки повозка ее была, ей решать, как бы то ни было. Я поменяла старую разбитую повозку, где нам было тесно, на эту красивую и просторную, в которой нам будет удобно. Кто же тебе это позволил? Никто, я просто сделала это. Столько, наверное, воспоминаний, да, событий, она ее любила, это уже такая вещь. И тебе Важно для нее нечего была. раздавать. Повозка именно. Вот как? Я уже кое-чего лишилась. Я отдала свою повозку, мою лучшую подругу. Прости, дело в том, что я не думала, что эта старая повозка тебе дороже, чем я. Все просто. Уйти мату мы уже. Повозка моя настоящая подруга. Она бы не стала обменивать тебя. Это глупо. Это и правда глупо. На самом деле все эти гастроли глупые. Не понимаю, зачем я пригласила тебя вообще? Что ж, может мне отправиться домой? По-моему, это отличная идея. И можешь забрать эту ужасную гигантскую кибитку с собой. Ладно. Хорошо. Я пока не понимаю, как они могут помириться, честно. Вот хоть убей. Я не вижу вариантов. Потому что так-то для нее, ну, для Трикси повозка очень была важна. Она ее ценила, любила. А тут... Ну надо же, мисс Великая. А где ваша ассистентка? И я надеялся, что, получив более удобную повозку, вы сможете вновь поражать зрителей своими таинственными магическими номерами. Раньше такая лесть сработала бы. Но сейчас мы должны обсудить нечестное и несправедливое изъятие моей повозки. Я только хотел помочь и предложил взамен вашей повозку не хуже, а даже лучше. По-моему, это честный и справедливый обмен. Увы, все намного сложнее, чем кажется. Ну, конечно, но мне пора ехать. Простите. Ну да, он же без повозки не останется, он же тебе так ее просто не отдаст. Я готов ждать столько, сколько вам угодно. Какой он интеллигентный, однако, да? Это мы еще посмотрим. Он мне нравится, кстати. Даже если бы я захотел отменить сделку, у вас нет моего дома на колесах, чтобы его вернуть. А, мелочи. А он настолько тяжелый, что его нельзя будет, да, никак тянуть. Он чересчур, да, наверное. Увязнет. Вы не казались такими страшными, когда вас было всего двое. Видишь, типа, ей тяжело одной. Тут так ужасно. Как я могла не видеть этого раньше? Потому что они были вдвоем, а вдвоем, как говорится, можно любые невзгоды Тех странствующих пони. превозмочь. О, не помирились, кстати. И мы тоже
тоже решили отправиться по дороге дружбы. Это лучше, чем дорога с посылками. Да, иногда путешествовать вместе тяжело. Вы напомнили нам, что это может быть весело. Еще раз спасибо! Ну и ей было весело, да, она как бы не замечала, отвлеклась, хотя у них сколько было препятствий, преград. Очень горячие напитки? Спасибо, нет! О, вернулась. Что вы тут делаете? Чтобы постоять за себя, я решила прилечь. Но тебе все равно, меняльщица повозок. Боюсь, я не хочу меняться, несмотря на столь своевременное появление вашей ассистентки. Я вернулась Родной. извиниться. Давай, на чешоу никого не будет. Менять повозку. Ты тоже, да, не мороси, ты мне понравился. Она принадлежала моей подруге. Если вы и впрямь были бы друзьями, думаю, я бы смог отменить сделку. Ладно, Красавчик. хорошо. Мы друзья. Близкие друзья, которые не были готовы к эмоциональным вызовам в пути. Довольны? Я все еще не верю. Может, вы Что за Станиславский? свою дружбу? Не верю. Мы произнесем кричалку дружбы. Придется. Конечно. Наша всемирно известная кричалка дружбы. Сейчас будет не в попад. Мы ее все время. Сейчас будет не в попад. Друзья. Магия. Магия. Дым столбом. Мишу. Маши. Копытом. Шути. Потом. Это худшая кричалка друзей, что я слышал. И вы явно придумали ее на ходу. Не. Только настоящие друзья готовы вести себя нелепо ради друг друга. Вы вернете повозку? Но я советую вам вернуться в Понивиль. Не уверен, что вьючная Аравия готова для этого. Это справедливо. Реально? Я думал, они сейчас дадут там нормальный концерт. Прости меня за то, что твои гастроли сорвались. Если честно, я бы не выдержала хотя бы еще секунду в пути. Наступает момент, когда путешествовать одной невыносимо. Все намного сложнее, чем я думала. Но я рада, что мы попробовали и поняли, что нам не стоит это повторять. Думаю, наша дружба стала величественнее и более всемогущей. Это правда. О, они забыли этого типа. Достаточно места, чтобы один пони мог выспаться. А шоу закончилось? Реально, мы забыли про этого типа. Че, обратно его вести придется? Ну, прикольная серия. Такая, поучительная, на самом деле. Да, иногда даже самые близкие друзья, видишь, могут что-то не поделить. Конфликт интересов и так далее. Но повозку определенно не стоило, наверное, продавать. Как бы то ни было, все-таки это ее как бы собственность. Причем, я поставил себя на место вот Трикси. Прикинь, столько с ней пробыть, да, она тем более говорила, что это моя любимая повозочка, я с ней уже давным-давно. То есть, знаешь, хоть она и старая, хоть она и дряхлая, хоть она и маленькая, но, видимо, много что связывает с ней. Столько событий, столько выступлений. Вот. Мне кажется, она каждую трещинку там знает или там, знаешь, поэтому ей она очень дорога была. Вот. Не стоило меняться в угоду своих, конечно, удобств. Вот. Если бы там, допустим, она приняла сама обмен, то тогда, как бы, знаете, но при всем при этом, она даже, когда они поссорились, Трикси ушла, и, получается, полностью оставила повозку, как бы, Starlight. Можно было бы и там переночевать, в целом, я думаю, одной ей было бы там нормально. Ей бы никто не мешал, да, может, было чуть тесновато, но в целом, как бы, одной там было бы нормально. То есть, тут Трикси как, знаешь, как вот хозяйка, можно сказать, легла на полу, а кровать оставила вот Starlight. Поэтому тут, конечно, Starlight немножечко ультанула, но потом передумала, вернулась и, как бы, исправила свою ошибку. Вот этот чел прикольный. Ну, не чел. Пони. Единорог. Вот этот вот, который с Аравии. Очень стилевый. Надеюсь, он еще появится. Прям супер красивый и такой интеллигентный чел. Даже некий урок преподал, так скажем. Без него, может быть, они бы и не усвоили. Не знаю. Большое спасибо тебе за просмотр. Увидимся в следующей серии. С тобой был, как всегда, Дима Кудрик. Пока-пока.